Для многих рыбаков рыбалка – это вызов. Когда часто нет клёва, и мы приезжаем, ветер, дождь, комары делают все возможное, чтобы мы ушли. Но мы остаемся, потому что уверены в своем спиннинге. Спиннинг Джедай – это стильный спиннинг от компании Рыбак Всемогущий. Имеет 2 хлыста. Он поможет тебе поймать щуку, окуня, судака благодаря своей уникальности. Карбон Т-24 крепкий и легкий, что делает чувствительным каждый удар хищника. Разнесенная рукоять не скользит в плохую погоду. А быстрый строй делает забросы точно в цель. Рыбалка с Джедаем – это про упорство, терпение и характер.